Баграт присоединил Таук-Ларджети к Абхазии. И то не все, кстати, потому что часть Таук-Ларджети отошло в Византийской империи. То есть часть территории владения своего отца он присоединил к Абхазии. Не наоборот, потому что Таук-Ларджети это по большому счету было грузинское государство. Не Абхазия присоединилась к Грузии, или к Таук-Ларджети, быть более точным, а Таук-Ларджети часть, не все, только часть присоединилась к Абхазскому царству. Поэтому Баграт себя назвал царем Абхазии. Свое государство он считал Абхазским царством и внес себя в список абхазских царей. Он же не внес себя в список грузинских царей, правда же? Или царь Таук-Ларджети. Это во-первых. Ты знаешь, есть одна научная работа на тему вообще вот этого переходного периода. Некоторые исследователи считают, что превращение Абхазского царства в де-факто уже по своей сути в грузинское произошло, скорее всего, уже после Баграта. Или при его сыне, или при его внуке. То есть там определенно вот это был переходной период, по большому счету. И поэтому уже в эпоху правления Давида Строителя, царицы Тамары, понимаешь, это... А как государство называлось, Денис? Государство они назвали абхазским. По традиции, понимаешь, потому что... Ну, я понимаю, да, я с тобой согласен. Да, они давали, понимаешь, это тоже надо понимать. Ведь объединение двух государств, Таук-Ларджети и Абхазия, произошло в результате династического брака, по большому счету. И поэтому, понимая, откуда, грубо говоря, корона на их голове, чья это корона, они свое государство называют абхазским. Чтобы вы понимали, я вот в своем видеоролике, в этом коротком рилсе, я говорил о том, что в Мохском соборе раньше была надпись. И там было написано следующее, что вот эти росписи, которые были сделаны в Мохском соборе, да, которые, к сожалению, грузины уничтожили в советское время, там была надпись, что это было сделано при абхазском царе Давиде. Под Давидом тут имеется в виду Давид-строитель. То есть себя, свое государство, они по традиции называли абхазским. Другое дело, что являлось это государство абхазским по своей сути. Вот в чем вопрос, понимаете? Потому что в этом государстве, фактически, с другой стороны, можно сказать, что это был такой, знаете, как бы союз нескольких таких, знаете, царств. Абхазия, Таук-Ларджети, Ташир-Дзорагети, где правила династия Кюрикидов. Кстати, Кюрикиды тоже были багратидами по происхождению. Я напомню, что Багратиды это древнеармянская царская династия. Вот. И в этом государстве, скажем, царица Тамаре очень важную роль, например, играли не только абхазы и грузины, например, армяне. Вот. Те же закарьяны, да, или закариды. Закарьянцы. Да, закаряны. Они же тоже играли немаловажную роль. Мы почему-то, знаешь, когда мы говорим по поводу абхазского царства, эпоха там Багратидов, почему-то мы забываем по поводу роли армян в этом государстве. Они тоже не играли немаловажную роль. Роли аланов, осетин в этом государстве. Понимаешь? То есть, поэтому я вот в своем видеоролике говорил, история абхазского царства можно разделить на два периода. Эпохи династии Леонидов и эпохи Багратидов. Кстати, в некоторых материалах 19 века некоторые грузинские исследователи писали абхазские багратиды. Так они писали. Не грузинские, а абхазские багратиды. Вот и все. Ясно дело, что в этом государстве абхазы тоже играли определенную роль. Ведь царица Тамара своего сына назвала Лаша. Да, абхазским именем. Потому что абхазы в этом объединенном государстве, большом государстве, где жили армяне, грузины, кипчаки, которых переселили в Грузию, а там, я знаю, осетины, мигрелы, сваны, они играли в этом государстве важную роль. Потому что именно из Абхазии возникло титул, Денис, так и звучал их, так и звучал. Титул звучал как царь Абхазии и Картвелов. Да, то есть царь Абхазии и грузинов. Коротко звучал